Девочки, посмотрите, в прачке какой порядок. Все сушится у девочек тут, стирается, гладится сразу. Здесь я уже была не раз. Софишка нас тоже ждет. Пошли в номер уже, говорит. А ты куртку почему не одела? Все, порядок. Тут моя подруга работает. Здесь уже поглаженные вещи. Все халаты, все. Все чисто, аккуратно. Девчушки молодцы. Молодцы, молодцы, молодцы. Молодцы. Подожди, да. Большая стирка здесь идет. Глянь, ма, я на другом сатышке. Ма, хотя я на другой стоянке стою, А, ты не будешь около елочки танцевать? Забыла. А. Ну, пошли. М? Ну, пошли, ходят туда-сюда. Сейчас Вагюшка умолила. Смотрите, как я, людочки, смотрите, как я быстро спускаю. А ты Рыничкам разве не говорила всем привет? Любите. Все, я сажусь. Софишку тянет к этому. Любимый босс. Вот это мой любимый орел. А это кто любимый? Где? Ар. Босс. Борзи. Мама, мою руку съедает. Ну, он своих не трогает никогда. Вот. Он же ногти босс, он тут своих не трогает. А кого? Русских? Нет, он никого не трогает. Он такой странненький, пушистенький. А глянь, какой маленький орел. О, машалла. Как красиво на улице. Вообще, да? Застегай курточку. Да мы сейчас уже заходим, Софиш. Мы же в ресторан идем, сразу заходим. Пошли там, вот так может уже зайти. Блин, я бы... Вон там мы живем, видишь, на 4-м этаже. А вон там, мы на балкон выходили, видела? Да, вон наш этаж. Ой, София, София. Видишь, сколько подарков под елочкой? Это мой подарок. Самый подарок. Атмосфера отличная, да? Да. Атмосфера, как говорится, располагает. Вон наша машина белая стоит за этим флагом. Ну, классно вообще, знаете, так капитально, прям весело. Смеялись, вообще вспоминали. Ну-ка, сколько лет вместе прожили. Дети вместе в школу ходили, столько вспомнить всего. И годы войны пережили вместе, и все. Снежок, воздух наисвежайший. Красота красотушечная. Люди давно уже спят. Наверное, все. Одни мы тут.
искусство. Мы с Аматой разговаривали здесь, лежали о всем интересном. Я вот спальню хочу вот так вот, чтобы было примерно вот так вот. Чтобы ничего лишнего, никаких шифоньеров, ничего не было. Просто одна кровать и все. Девочки, у нас обед и завтрак. Это у меня такая шурпа узбекская, вкусный горячий супчик с утра. Как всегда, мы не изменяем традиции. Это салат с креветкой. Беслан, ну заказать мне, помимо салата. Что, что мы заказали? Да, цунта, я тут примерно ярко сюзянда. Да, маленькая такая есть. Уже Беслан, что вам заказать? Чайпок, да? Горячий чайпок заказали. Я просто беспокоюсь. А чай какой ты заказала? Там что присутствует? Айва и персик называется. Айва и персик, да. Все, Очень теперь я как приеду домой, себе такой куплю. Всем приятного аппетита. Спасибо. Ну куда мою вилку? Софиш, приятного аппетита. Ну, Софиш, это с папашей с утра уже. Тут побывали. Уже обед как бы. Софишки салатик и чайпик, да? Вкусный. А что? Я целпалки не заказывала. Я чайпик не заказывала, да. А какая елочка прекрасная, какая атмосфера красивая. Маждиня. О, давай. Сюда. Это, в принципе, наверное, можно забрать, да, вещь? Вам не нужен сюда заместитель управляющего? У нас есть человек, который вышел сейчас с запиской, он помог мне работу делать. Да, отлично. Давай чайпок горячий с творогом, Софиш. София, Мне понравился. понравился этот чай. Понравился? Давай, Анжелика, сделай красиво. Ей понравился. Мне тут клиенты поздравляют, мои заказчики. Зачем? С Новым годом? Сегодня, да. Сегодня же не Новый год. Ну, а вдруг будет. Может быть, это старый, с наступающим старым. Скоро ж старый Новый год будет. А сейчас какой? Сейчас пока еще такой, а скоро будет старый. Атмосфера вечер. Ой, ты где была? Ну что, очень круто было. А где вы Жаль, были? что вы не пошли. А где вы были? На ватрушке. Да, ты все-таки заставила, да? Да. Ну что, прикольно было? А где вы там катались? Где именно? На ватрушке, там. Дук на Баритига? Дук. Девочки, она ходит по комнате везде. Да, ничего себе. Я это представляю примерно, что происходит. И сейчас смотрю, стучит. София, что ты делаешь? Я мою, чтобы другим тетям, ну, чтобы им было меньше работы, чтобы было все равно чисто. А ты там в ванной тоже, да, мыла? Где? В той ванной там тоже, да? Ты Да, что-то- мыла. Что ты там мыла? Это. Потом ванну помою. Ванну помоешь? Не, я душ помою. Так а зачем? Мы ж недавно только заехали, еще ж чистенько все вроде бы, не? Или грязно уже все? Ты ж водичку все это. Ну, человек уже беспокоится, чтобы было чисто все. Чтобы людям было меньше работы, да? Ты хочешь, чтобы тети, которые пришли, чтобы они увидели, что все чисто, да? Вот и все. Так, пошевейте, никто этого не говорил. Ну, мы с Анжелой лежали просто. Хотела, знаете, отдохнуть от всего, от товара,
от дома, от всего. Просто уехать на пару дней. И ничего этого. Мы просто тупо лежим, ходим в ресторан, гуляем на улице и все. Ну, вот человек устроил уборку. Ты намочи волосы, так челку убери пока, намочи, чтобы тебе не лезло. Потому что я не хочу больше тебя обрезать, я хочу, чтобы отросла челка. Как это отросла? Ну так, чтобы она сравнялась с волосиками, пускай будет. Поэтому, чтобы она не лезла, ободочек. Но ободочек-то дома оставили, у нас он и не один. Ну, как-то так спонтанно выехал, папа с рейса приехал и быстро собрались на отдых. Какая умница, Софишка. Да? Ты что, все полотенце нет? А, полотенце нужно в ванной взять. Там же... вот что полотенце. Там, нет, это не полотенце, это не надо не вытирать. Что это? Это подножкой такое стелится. Постели, кстати, подножкой. Вот сюда постели. Вот сюда. Это специально, чтобы для ножек. Угу. Постели. Вот так. Перед умывальником, чтобы стоять и ножки, чтобы не мерзли. Угу. Видишь, для ножек, это не для рук. Так, когда Потом полы, по-моему, идут. Да не надо полы мыть, ты чего? Они завтра со шваброй придут и помоют. Все, пошли. Пойдем там ручки помой и вытри полотенце. Пойди, в ванну сходи, пойди. Ой, дикюань, ты резко, молодец. Оставила ее, занимается уборкой, а я вышла немножко на свежий воздух. Я люблю казино Ам написано, ну, здесь плохо видно, завтра днем сниму. Мы уже здесь второй день, девочки и мальчики. Отдыхаем. Вот такая вот красота. Люди уезжают, приезжают. Есть некоторые, которые уже дня 3-4 здесь сдалека. С Индии здесь люди. За границей столько много людей вообще. Ну, то, что летом приезжают, то понятно. Но вот и сейчас зимой тоже очень много. Классно вообще. Мы в тот раз были, у нас вид был, выходил вид на другую сторону. Там прям елочка во дворе стояла, красиво. В этот раз мы с другой стороны. С той стороны вид мне, конечно, больше нравится. Там вот домики для отдыхающих. Видите, можно взять домик, там шашлык жарить, готовить самим все. Снять домик. Если много людей, в принципе, да, вы можете снять домик. В общем, все в Чеченской Республике. Туризм очень развивается с большой силой. И в других тоже районах то же самое. Здесь вот такие базы отдыха есть. Для туристов вообще чисто все, я не знаю. Я прям советую всем посетить Чеченскую Республику. Хоть летом, хоть зимой, здесь всегда красиво. Есть место, где действительно отдохнуть от души, спокойно, красиво, чисто. Все доброжелательные, гостеприимные. В общем, вот так вот. Не ходили сегодня супруг, с Софишкой ходили на озеро, катались там, очень классно. Там, знаете, о том, что провалиться или лед треснет, вообще речи быть не может. Настолько толстый слой, там вообще и на машинах, и на коньках катались, в общем, толстый слой там намертво. Ну, мне смешно, что такое глубокое озеро так крепко заледенело. Это какой мороз должен быть, правильно? Ну, сейчас, чуть погодя, пойдем ужинать. Амата придет в гости. Посидим, почаюем. Девочки, ужин. Идем ужинать. В ресторан. Покушаем. На сегодня все. Будем отдыхать. Амата придет. Будем пить чаек. Сидеть. Разговаривать, вспоминать. Первый этаж. И второй был.
Парень на гитаре. А вы знаете, это парень, по-моему, который участвовал на «Голосе». Да, чеченец парень участвовал на «Голосе». Посмотрите, пожалуйста. Там передача была «Голос». По-моему, этот... Я даже напишу. Юсуп или Юнус. Вспомните, пожалуйста. Парень участвовал на «Голосе» или какой-то передаче. Молодой парень. Да, это он, по-моему. А сегодня, знаете, кого мы еще здесь видели? Здесь сегодня с семьей приехал отдыхать. Я думаю, что его знают все точно. Хасан Баиев. Это известный в мире хирург. Его знают многие, я уверена. Вот. И сегодня было приятно, конечно, увидеть такого человека. Атмосфера вообще классная. Наши уже в ресторане сидят. Заказ пошли делать. А я вышла немножко поснимать. Вот в этой гостинице мы на 4-м этаже. На 3-м. Вчера были на 4-м, сегодня на 3-м. Да. И уносят меня светящуюся даль. 3 белых коня, 3 белых коня. Декабрь, январь и февраль. Представьте, как насколько холодно, флаги замерзли. Да. А в прошлом году мы здесь были с мамой. Абдурахман был с нами. Позапрошлом гости были с Уренгоя. Сестра Екатерина со своей семьей. Здесь фоткались. Да, уже мы тут 3-й год подряд. На Новый год. Я вот вообще планирую на следующий Новый год, если будем живы и здоровы, приехать сюда. Ну, посидеть с семьей, пообщаться нормально, отдохнуть от души. Друзья, ну я не буду томить. Я, знаете, вчера ночью произошли такие события, которые заставили меня прям, расплакаться, вы знаете. Пока поставлю сумку. Заставили меня расплакаться. Скажете, что ты все время плачешь? Ну да, я уже говорила. Я очень эмоциональный человек. Но тут такой случай. Дело в том, что сестра моя Хадижа, есть у нас мулла, который бывает человек от Бога, да, как говорят, который полностью в исламе, до которого нам, наверное, всем очень далеко. Не наверное, а точно. Который человек полностью посвятил жизнь религии, скажем так. Вот, она попросила его, чтобы он, для ее семьи, чтобы он заказал, и чтобы привезли Кораны, и чтобы, у нас так делают, что-нибудь для мечети, да, люди и стульчики покупают, и коврики, для намаза книги, для намаза, да, книги берут, паласы для мечети закупают полностью, но это своего рода, как, знаете, как благое дело, это считается от Всевышнего, награда тебе, да, то есть на этом паласе сколько людей совершат молитву, это тебе большой плюс от Всевышнего, да. Уже только же были застывшие, уже пожалуйста. Как награда, да, скажем так, от Всевышнего. Потому что очень много людей будут этим пользоваться. Но она заказала для семьи, один Коран стоит 1000 рублей. Их 4 человека, муж ее, она, дети, и для мамы тоже, кстати, даже для нашей мамы она тоже заказала. А потом она говорит, что она вспомнила, что... Стоп, от Кисына семья еще. И она тогда сказала этому Исхак, его зовут Исхак. Она сказала, что это самое, Исхак, давай еще
для Кисиной семьи полностью. Полностью для Кисиной семьи. В общем, он был очень сильно восхищен. Вообще, это машаллах, Хадижат, машаллах. И даже мне, знаете, это насколько до слез было приятно. И то, что, как сказать, это даже то, до чего мы не додумались, да? Ни я, ни моей семье это сделать. Нет, мы раздаем милостыню, все. Но вот представьте, сколько раз этот Коран возьмут люди, и сколько они будут читать, и это список этот, в котором указаны наши имена всех, они будут указаны, ну, не будут называть наши имена. Сколько раз этот Коран будет браться в руки, будет читать, ну, чтобы Аллах защитил там, вот это, все вот эти вот молитвы. Представьте, сколько раз это для нашей семьи, для какой она для себя сделала награду, это вообще не обсуждается. Вот там все члены моей семьи были указаны, да, настолько и меня это растрогало, настолько это такое благое дело, да, это не маленькие деньги она заплатила, да, она посчиталась и с моей семьей, она вспомнила про нас, не забыла про нас, это не новогодний подарок, а это вот ради Аллаха, да, это просто, знаете, есть люди, которые от религии далеки, кому это не понять. Я вот не хочу сказать, что я прям сутками бьюсь лбом. Да, я пропускаю молитву, я уже говорила. За мной есть этот грех. Но я как сказать, я никогда не жалею. Я никогда в жизни не жадная. Я очень много раздаю милостыню. Ради Аллаха, Аллах это видит. Я все время помогу бедным людям. В садик, на работу, детям, всем. Праздники, вот все, что можно устроить хорошее, я все делаю. Но Хадижа сейчас сделала подвиг такой, знаете, прям подвиг такой, прям сильный. Прям я так расплакалась, и это такая защита для нашей семьи. Представьте, этот Коран, сколько людей будет читать, называть наши имена, это такая большая защита, это просто ни одни никакие страшные силы не смогут ничего сделать, ни ее семье, ни моей, когда днем и ночью люди будут читать молитвы и просить за нашу семью, чтобы нас Аллах оберегал. Вы представляете себе просто, что она сделала? Хадиш дал сахду эл хахча. Хадикал цаах очурдац. Я даже сейчас говорю, у меня голос дрожит. Хадикал цаах очурдац. То, что ты делаешь хорошее, перевод, оно никогда не закончится. Сколько ты уже сделала для меня и для моей семьи, сколько ты делаешь, Аллах рейс хилгун. Молодец, Чуко. Вообще молодец. Во всех смыслах. От души говорю. Пусть Аллах будет тобой доволен. Вот такая вот сестра у меня. Все, девочки, это все, что я хотела рассказать на сегодня. Пойду, я тут, мои сидят, они без меня, наверное, они не знают, что я хочу заказать. Я что-то хочу галушки с сушеным мясом. Но я говорю супругу, я это все сама не съем. Дело позднее, давай, может быть, на двоих. Ну, в общем, уже они там сидят. Софишку видно, где-то за столом бегает там. Софишка хотела, чтобы я ее около елочки сняла. Да? А, Софиш? Какие хорошие эти костюмчики. Это такой, знаете, шоколадку. это такой вариант, знаете, стоп, я скажу. Это такой вариант, в любое место можно поехать. Одного цвета костюмчик, все подходит, и спинка закрытая, тепленький, такой велюровый костюмчик красивый. Вообще, эти костюмчики идут у меня как семечки. Они по 2000, и у них разные цвета, до 9 лет они есть. Они, по-моему, идут с 3 до 9. И очень хорошо деткам, тепло, классно, да? Так, я не знаю, что это столько сейчас стоит. Мама, ты ну вот это видишь, такая она красивая. С блестками. А ты что, накрасилась? Ты скажи, Людочке, добрый вечер. Зеленый. Софиш, скажи, Людочке, добрый вечер вам. Добрый вечер. Красный, синий. Ой,
фильм. Ладно. Вон, друзья, прекрасное вот такое доброе утро. Мы сейчас идем на завтрак. Смотрите, какая красота. Машаллах, как красиво. Как красиво. А мы прямо сейчас сразу с корабля на бал. Я не знаю, какого числа будете это смотреть. Вы это видео. Но мы сейчас аж на 2 дня едем в Хасавюрт за товарами. Скоро детей дома оставим и сразу выезжаем. Как красиво, посмотрите. Девочки, ну все, мы уезжаем. Сложила все в постели, все на место положила. Погода прекрасная. Уезжать не хочется вообще. Вообще, Софишка тоже плачет. Говорит, мам, когда еще приедем? Когда еще приедем? Здесь дышится по-другому. Не нужно ехать никуда. Ни на какие курорты. Нужно ехать сюда. Альхамдулилlah. Альхамдулилlah, да, Бог оставил. Это просто вот. Я люблю казино. Я всех приглашаю в Чеченскую Республику. Приезжайте в гости. Не пожалеете, девочки, такие чистые номера. Ну, все белоснежное, все чистое. Я поскладывала все. Вот. А я вам тогда говорила, это нам приносили чистую постель. Мы ней даже не пользовались. Просто не было необходимости. Я хотела сказать, и сейчас говорю, вот в таком стиле я буду делать себе в спальне. Никаких этих тумбочек не будет. Просто вот будет вот так кровать. По краям 2 светильника и все. И больше ничего. Матрас вообще капитальный, вообще хорошее качество. Вот, ничего, минимализм, ничего. Конечно же, у меня не будут цветастые вот эти обои. Я, в принципе, говорю, просто, что будет кровать в спальне стоять. И все. И у меня пришла идея, она давно пришла, не сегодня. Вот видите, эта комната небольшая, наша спальня в новом доме тоже такая, примерно размером. Вот так сделана перегородка, дверь. И, пожалуйста, потому что я хочу, чтобы 2 санузла было, то есть 2 ванны были в доме. Вот так перегородку сделать, просто чтобы одна кровать в спальне стояла, у меня шифонеров в спальнях не будет. Просто чтобы одна перегородка стояла. И вот, пожалуйста, вот так вот душевая. Это же прекрасно. Просто прекрасно, посмотрите. Фен, зеркало здесь. Все, Софичка все ж вымыла. Вы ж не думаете, что мы грязно уезжаем. Все вымыла. Весь мусор мы освободили. Вынесли за собой, хотя это не наша обязанность, но мы это сделали. Прекрасно. Вот такую небольшую комнату, перегородку сделать, душ. А там уже пускай будет основная ванна. Ну, не 1 в 1. В принципе, моя затея, я хочу сказать. Это вообще идеальный момент. Идеальный. Потому что, друзья, со временем все, там, невестка придет в дом и так далее, чтобы все вломились в одну ванну. Давайте говорить как есть. Пускай будет отдельно. А отдельно эти моменты. Стиралка все будет там, а так отдельно сделать санузел. И чтобы не было очереди, не ломились в одну дверь невестка, свекор, свекровь и так далее. Главное, чтобы сделать условия. А вот так вот кровать одну поставить, там перегородку сделать, и все. Там всегда закрыто. Мы в Сочи так жили. В гостинице тоже был такой вариант. Комната, и тут же заходишь, там все. Очень-очень удобно. Красота, красота, девочки. Просто не передать, какая красота.
просто не передать. Правда, не хочется уезжать. Отсюда нужно ехать сразу в Хасавюрт аж на 2 дня. Я не знаю, если честно, когда это видео выйдет, но выйдет. Вот. Возможно, я уже в это время буду в Хасавюрте, когда вы будете это все смотреть. Машалла, машалла. Аллах бирбу, бухара, мадохкунду, адавизиндейл. Такое маленькое место на земле, Чеченская республика, но как же она прекрасна. Какая чистота везде. В общем, ладно. Говори, не говори, ехать нужно. Девочки, вот в таком номере мы отдыхали. Так, Висан, ты с сейфа забрала это доллары и бриллианты? Вот хороший шифонерчик такой, знаете, полочки, все. Все мы после себя убрали, помыли. Никакого мусора не оставляем. Сейчас Софичка-то с отцом давно позавтракали. Мы сейчас идем. Все чисто. Нигде мусора нет. Ни грамм, совершенно ничего. Сюда дверь закрываем. Мы первые сутки были в номере, в котором 2 спальни. Вот такие 2 и вот такая комната. Но потом, говорят, люди занимали на тот день. Мы ж неожиданно выехали. Люди занимали номер. И нам пришлось освободить. На этаж ниже спуститься. Ну, нормально. Поместились. Все хорошо. Приносили матрас. Диван раскладывали. В общем, и там спальня. В общем, поместились. Все нормально. А первую ночь, что в номере с нами и Малика, и Амата, мы там все вместе веселились. Ладно, друзья. Поехали мы. Всем пока. Приезжайте, посещайте Чеченскую республику. Не пожалеете. Все. Уезжаем. Да. Амата здесь работает. Сейчас мы к ней зайдем. Попрощаться. Да, девочки, очень красиво. Очень-очень-очень красиво. Мне кажется, отдыха всегда мало. 2 дня отдохнули, ну, не полных, но хотелось бы еще побыть. Как вспомнишь, сколько работать. Там наверху, видите, тоже дома. Ну, там резиденция. Красота. Девочки, смотрите, я приехала сегодня в этот магазин. Борис, у нас новое поступление будет. Борис, обратите внимание, хорошее качество, да? Это состав какой у нее ткань? Это сатин. Сатин, да, чистый сатин, без всяких там примесей. Здесь одеяло есть. Веночки. Да. И простынь. Да, одеяло. У них будут разные расцветки, девочки, разные будут. Вот эти вот тоже комплекты очень хорошие. Здесь идет вот одеяло, простынь и наволочки 2. Вы видите, разные будут цвета у нас в наличии. И серый, и коричневый, вот, и черный, зеленый. Это шикарная постель. Вот реально говорю, я сегодня тут набрала всего, даже не пройти, не проехать. Разные расцветки. Вот такая вот расцветка. Вот эти все разные расцветки. Какие только возможно. Вот видите, вот одеяло висит. Это вот из этих наборов. Вот они. Вот из этих наборов вот красное одеяло. Менцо, вот это зеленое. Это все хорошее. В сумках готовых. Все качественные. Очень хорошие. На подарок хорошие. И вот эти тоже. Это то, что товар я беру себе. Вот эти. Я вам говорила, мне вперед женщина спрашивала, а вот такой рисунок. Она просто думает, что менцо, вот вышивка.
А есть такие вышивки, есть другие. У них одинаковое качество. Они хорошие обои качества. Просто надписи бывают чуть разные. А это все вот одно качество. Очень-очень хорошая постель, девочки. Цвета совершенно разные. Разные. Есть, ага. Есть однотонные, есть... Это мои или нет? Нет? Вот эти вот разные цвета, девочки. Разные. Вот смотрите, мунцо вот эти вот все. Розовые цвета они есть, посмотрите. Фиолетовый цвет, посмотрите. Это в данный момент я вам показываю евро размеры. Вот они, что они идут. Вот с вышивкой постель это идет. Очень хорошее качество. Очень хорошее. Вот такая вот расцветка. Ну, разные. Красная с черным расцветка есть. Их разных много есть. Их все и не покажешь, если честно. Не успеешь показать. А вот эти вот наборы, они идут плед. Вот смотрите. Покрывало, да, вот такое вот. И с ним идут две вот такие вот наволочки. Очень хорошие, посмотрите, шикарный пошив, отличное качество. И также вот такие вот. С ним тоже вот идет одеяло, это евро размер. Они бывают и полуторки, да? Или нет? Пока нет. Пока нету. Но вот это вот евро размер, это мягкие, девочки. Вот смотрите, как внутри. Смотрите, как красиво. Смотрите, как красиво. И очень-очень хорошее качество. Очень хорошее качество. Очень. Все. Цвета тоже есть. Бирюза есть. Да, вот это тоже я все закупила. Сейчас везу домой. У них разные цвета, чтобы вы имели в виду. Разные цвета у них есть. Девочки, закупила в халаты. Вы видите, разных цветов. Наконец-то мне их привезли. Я долго не могла их найти. В тот раз были, разобрали и все. Больше таких не привозили нам. Вот эти все сейчас закупила. Все, вот эти у нас халаты теперь в наличии, чтобы вы не переживали. Дальше, по поводу этих полотенец. Они вот идут 90 на 70. И у них прям качество, я уже говорила, как тряпочки. Сестра! Ну, как я писала, Вот эти вот полотенчики, девочки, еще очень хорошие. За тряпки вы спрашивали. Тряпки разные есть. Вот эти вот новинки привезли, смотрите. Вот такие хлопок. Абсолютно новые тряпочки. Это вот для кухни хорошие. Есть с цветочком, а есть там овощи, такое там баклажаны и так далее, и так далее. Это я вам покажу. Сейчас быстро, потому что я очень сильно опаздываю. Но я хочу сказать, что тряпочки разные есть. Привезли их ходовые, они вот эти очень хорошие. Вот они, я хотела показать вам. Вот такие вот они. Есть с цветочком. Да, есть вот такие вот овощи, фасоль там, баклажан, чеснок. Есть вот такие вот с чайничком. Есть вот виноград. Но они очень хорошие. Очень, вот размер такой вот. Это хлопок, да, зайка? А внутри что? внутри махровый бамбук. Очень хороший. Да, а здесь вот такие вот. Шикарное, хорошее качество, девочки. Вот они, такие вот их привезли. И с розочками очень красивые. Вот такие вот тряпочки. По 2 штучки отдельно тоже продаются. Эти тоже привезли. Они тоже есть. Сейчас мы это все поскладываем. Вот они. Очень хорошее качество, девочки. Очень прям на кухне просто незаменимая вещь. Реально говорю вам. Очень хорошая. Дальше. Эти игрушки с пледом внутри. Они есть разные, не только зайчики, чтобы вы имели в виду. Полотенца, которые вот эти все идут,
они идут, что есть баня и лицо. Ну да, баня, лицо. Можно заказать. Есть еще бывают некоторые и руки. Но это нужно узнавать. Есть, что рук нету. Есть баня, лицо и руки. По-разному. Вот это вот тряпочки, наверное, уборку, да, хорошо делать? Да, они в машины берут, для стекла очень удобные. Для Да. полов они очень хорошие. Да? В таком виде. Смотрите, девочки, вот эти тряпочки тоже будут в наличии. Я почему их заметила и хочу купить, я сразу невооруженным взглядом поняла, что это для уборки, это просто супер класс. У нас, вы, может, заметили, когда мы едем в машине, я снимаю, у нас всегда грязное стекло. Я ругаюсь за это, но это мало кого интересует. Говорю, Висхан, почему ты этим не занимаешься? Почему, Висхан? Скажи мне ради Аллаха. Вот оно в открытом виде висит. Эту уборку будут делать отлично. Просто отлично. Они вот разные цвета есть, вы видите. Вот упаковка будет выглядеть вот так вот. Вот размер 50 на 60. Вот так вот выглядит упаковка. Но очень незаменимая вещь. Она будет стекла хорошо чистить, тумбочки. Вот эти вот разные. Ну, хотя мы сейчас чистим со шваброй вот эти вот стеклопакеты и так далее. Но все равно есть кто и руками моет, там протереть. Очень хорошая вещь и не будет оставлять разводов. Это 100%. Так, халатики мы купили. Вот эти полотенца, вы спрашивали, они идут 3 штуки. Это баня-сауна. У них размер прям большой, 90 на 170. Я вам говорила, что они напоминают мне как тряпочки. Насколько они мягкие. Вот так это выглядит в развернутом виде. Полотенце висит. Сейчас я принесу тряпочки и покажу, чтобы вы имели представление, о чем я. Вот, смотрите, девочки, вы же берете у меня тряпочки многие, вы видели, что это значит, вы понимали, что это за тряпочки, вы пользовались, вы хорошо и берете. Мягенькие, хорошие тряпочки. А вы представьте себе, что вот такое полотенце, баня огромная, это же просто чудо из чудес. Насколько, вот именно большое, даже халат не нужно одевать. Вышел с ванны, обмотался полностью. Вы видели, когда я делала рекламу, что я довольно-таки крупная женщина, но хватило мне полностью, можно сказать, замотаться в этот комплект. В это полотенце, извиняюсь. Вот 3 штуки в наборе идет. Я закупила, они в наличии есть, чтобы вы имели в виду. Ну, мягкое, качество отлично. Дальше все остальные полотенца, которые у нас идут, они тоже очень микрофибры, очень хорошее качество. Очень хорошее качество. Просто супер. Вот это у нас тоже есть. Баня, лицо и руки. Вот как это выглядит. Смотрите. Вот так вот идет баня. 3 штуки в упаковке. 3. 70 на 140. Вот расцветки, они бывают разные. Это не от нас зависит. Как привозят, такой вид у них есть. Вот. Вот идет лицо. 6 штук. И вот руки. Вот понятно, да? Лицо, сейчас покажу размер. Лицо у нас идет 50 на 90, 6 штук. Руки 6 штук, 35 на 75. Очень хорошие. В своих пакетиках они. Вот, свои пакеты. Вот баня, лицо, руки. Чтобы вы понимали, что вот под цвет можно это все взять. Да, понятно. Вот такие тоже комплекты есть. Мы сейчас берем. Вот такие комплекты есть. Мы сейчас берем. Вот они. Вот они, эти комплекты есть. Все это мы сейчас закупаем. Все это у нас будет наличие. Вот это вообще бомба. Они сейчас пришли. Это ходовые наборы. Очень-очень хорошие. Прям очень хорошие. Смотрите.